привет, дорогие друзья! С вами я, Starline, и сегодня мы играем в зомби Готе Погу. Это игра такая, где вот нужно помогать зомби преодолевать свои рекорды, которые он ставит. Так, пока что вас не было, я поиграл так. Игра крутая, мне понравилась, и мы сдохли. Сейчас реклама пройдет, это мне надоело. Так, потом бесплатно возрождаемся. Но она немного подлагивает из-за того, что у меня сейчас из-за сперт, походу, кирпич. Восстановимся за 25 мозгов. Я не понимаю, почему здесь мозгами. Зомби. Вот видите, наш зомбанист. Я его так называю. Продолжаем. Так. Не, я забыл свой трюк сделать. Ай, блин. Нет. Дурак. Ладно, не получается. Ладно, все равно. Тогда полетели. Мы ведь зомби. О, можно пога еще собирать. Тинг. Трунг. Опасный момент. Наверное, там больно. Опасный момент. Опасный момент. Я его вообще сбил, блин. Простите, что видео так долго не выходили, просто я приболел. Что-то. И сегодня я сейчас разобью, потом... ладно, в следующем видео разобью. Мне сейчас лень видос еще один пилить. Не, серьезно, мне лень. Все хорошошка. Давайте-ка ему испоганим жизнь. Зомби же противные. Ты противен! Затолкнем его между арбузов. На. О, моему голову расцепили. Нормально. Бим, бим, бим. Не могу. Вот так могу. Вот. Ой, вот сейчас, если наступим на одну из кнопок, нам будет пипец. Нет. Нас арбузами убьет. Да, конечно, друзья. Это игра наркоманская. Был на первом нажал. Так, давайте-ка еще раз пробуем и видео закончим. Полетел! Полетел! Просто мне еще монтировать. Это большой труд монтировать, кстати. Так, пока что... я люблю избивать зомби здесь. Они такие мимимишные. Но свой зомби я его не люблю, своего, который у меня сейчас стоит. Я вот таких вот тут люблю. На, проказник. Че, в школу не пошел? Том Сойер недоделанный. Я просто Том Сойер решил еще раз прочитать. Интересная книга, кстати. Читайте на досуге. Ладно. Блин, уже третья реклама. Lord Mobile, я не хочу играть. Для меня это противная игра. О, все, забрали мой мозг. Да. Здравствуй. Ладно. Всем пока. Всем пока.